Сегодня мы разберем новый цикл практических навыков. Это различные тесты, которые проводятся перед переливанием крови. Прежде всего, перед началом работы с кровью, как и другими биологическими жидкостями, вы должны быть одеты соответствующим образом. Вы должны не забыть одеть перчатки, маску, очки, шапочку и защитный фартук. И после этого обработать руки антисептическим раствором. Теперь мы готовы начинать. Начнем с определения группы крови. Материальное оснащение. Планшеты с записанными номерами групп крови для определения крови при помощи стандартных сывороток. Стандартные сыворотки различных групп крови. Часы на 5 минут. Физиологический раствор. Прежде всего мы должны подписать планшетку, чтобы не перепутать анализ крови различных пациентов. Мы можем подписывать либо фамилию, либо номер истории болезни. Теперь мы можем приступать. Также нам нужен образец крови пациента. Он может быть на предметном стекле, на отдельном планшете. Начинаем процедуру с определения состояния стандартных сывороток. Сыворотки должны быть прозрачными, не должны иметь посторонних включений, должны быть равномерно окрашены, без хлопьев. Также мы должны проверить сроки годности всех сывороток и титры. Вот, например, срок годности до 13 сентября 2023 года. Сыворотки вполне пригодны. Причем сыворотки мы должны брать 2 серий. Сыворотки правильно расставляем перед собой. Первая, вторая и третья. И также четвертая. В нашей стране сыворотка первой группы крови прозрачная. Второй группы крови окрашена в синий цвет. Стандартная сыворотка третьей группы крови окрашена в розовый цвет. Далее мы приступаем к раскапыванию сывороток. На планшет, соответственно, написанным группам крови, мы капаем по одной большой капле сывороток из различных серий. Итого у нас получается 6 капель сывороток. Далее уголком предметного стекла либо колпачками мы вносим в каждую каплю сыворотки по маленькой капле исследуемой крови. Причем капля исследуемой крови должна быть в 10 раз меньше капли сыворотки. Вносим и сразу же перемешиваем. Каждый колпачок теоретически мы можем использовать дважды, если мы будем использовать различные его концы. Ни в коем случае нельзя использовать один край стекла или один конец колпачка для размешивания различных сывороток или сывороток в различных лунках. После перемешивания всех сывороток мы берем планшет в руки и начинаем его покачивать. В целом покачивание продолжается в течение 5 минут. Но уже на первых секундах мы можем заметить появление агглютинации. Таким образом мы должны покачивать планшет в течение 2-3 минут, после чего в лунки с явной агглютинацией мы должны добавить по 1 капле физраствора для предотвращения ложной агглютинации. Ложная агглютинация может возникать, например, если мы проводим тест с холодными сыворотками, либо в холодном помещении. В норме температура помещения должна быть от 15 до 25 градусов Цельсия.
После добавления физраствора мы продолжаем покачивание до 5 минут. Итак, общее время теста 5 минут. Через 5 минут мы оцениваем окончательный результат. Итак, если агглютинация отсутствует во всех лунках, значит группа исследуемой крови будет первой, потому что эритроциты первой группы крови, как известно, не имеют на своей поверхности ни одного агглютиногена, ни А, ни Б. То есть они не могут агглютинироваться ни с какими сыворотками. Если отмечается агглютинация в первой и во второй лунках, и ее нету в третьей, то, соответственно, группа крови у нас, как в данном случае, третья. Если у нас есть агглютинация в первой и в третьей лунках, то группа крови вторая. Если у нас есть агглютинация во всех 6 лунках, то мы проводим пробу с сывороткой 4 группы крови. То есть капаем ее в дополнительное окошко, добавляем капельку крови исследуемой и проводим точно такой же тест в течение 5 минут. Если здесь агглютинации нет, то значит группа крови 4. Итак, в данном случае у нас группа крови 3 или Б, потому что есть агглютинация в первых 2 лунках и отсутствует в третьей. Еще раз хочу отметить, что агглютинация – это наличие хлопьев. Именно хлопьев. Они могут быть маленькие, могут быть крупные. Зависит от степени агглютинабельности антигена на эритроцитах. Они могут появляться поздно, эти агглютинаты. Поэтому пробу обязательно проводить 5 минут. Пузырьки. Кольцо эритроцитов по периферии не является агглютинацией. То есть образование кольца эритроцитов по периферии лунки – это естественный процесс из-за центра бежной силы, действующей на клетки в лунке. Агглютинация – это наличие хлопьев. При этом жидкость сама светлеет.